Для тех, кому интересно, но портативный от Храпа клик магнитный. Вот я его заказывал, стоил где-то рублей около 50 сейчас. Вот он так пришел. Вот. Вскрываем. Такой вот коробочки. И такой контейнер для него. Контейнер с магнитами. Есть попроще, конечно, там рублей за 40. Я не стал заказывать. Так, особо одаренных, как открывать. Такой вот контейнер для него. Сам по себе он силиконовый, мягкий. Вот. Вот его магнит. Можно проверить, что это магнит. Сами видите. Вставляется в переносицу вот. И, видимо, чтобы во сне не слетело, вот эти магнитики как бы сквозь носовую стеночку смагничат, чтобы не слетели во сне. Так что как бы размеры его, в принципе, может кому-то интересно. По ширине 1,5 сантиметра, по длине, наверное, сантиметра 2. Да, где-то сантиметр 1,8. Ой, 1,8. И по ширине вот. Так что вот так вот можете заказывать. Хозяин нормальный. Придет такой вот коробочки. Сейчас я его уложу. Тут лежал, так кажется. Для меня, конечно, тут бомбом быстрее не сделать. Ну, короче, вот такой контейнер для него. Такой аккуратненький, прозрачный. Я, конечно, положил как попало. И для этого здесь вот так вот. Такой вот упаковки. С такой бумажечкой. Так, он запаковывается. И потом смотрится. Видите, не вылетает. Вот. Так что советую. Сейчас я вам хозяина покажу его. Да. Лёрос. А нет, не Лёрос. Изабель. Ой. Вот он, этот хозяин. Так что можете искать этот магазин. Так, на рынке он у нас. Ну, в принципе, положительно хватает. Заказов 60. Вот на рынке-то я не могу понять, сколько он лет. Сейчас мы его найдем. Так. Не показывает, сколько он у нас. Был открыт магазин, что-то не открытый. Дать его, наверное, уже нет. Ну, не знаю, смотреть надо, искать. Короче, вот такой вот. Ищите магазин. Там у него все это есть. Так что